Ну что, ребятки, добрый вечер. Доброй ночи, наверное, даже кто-то уже, наверное, даже спит. Значит, что сегодня у нас происходило по машине. Сегодня я ездил весь день, покупал все запчасти. Купил, значит, сегодня редуктор очень-очень редкий. Я даже не знал, что такое бывает. Но ребята мне подсказали, чего это. Короче, это у нас R230 с парой 2.7. Угу, 2.7, прикиньте. Короче, я решил ехать первую-вторую передачу в Казани. Значит, первая будет, внимание, 110. Вторая 200. Надеюсь, базар потянет и Сепа у меня выживет. А вот, кстати, Сепа разобрала, короче. Сегодня снял коробку. Обоссался, оказывается, сальник. Вот я думаю, блин, ну столько масла. В моторе масло не уходит. Видимо, оно уходило с коробки. Короче, сальник перечновало. И снял Сепу. А Сепы нет уже там, короче, все. Ну, нету. Но два новых диска мне хватило на, ну, Рязань и чуть-чуть Нижнего Новгорода покатался. На самом деле, можно сказать, что этап проехал. Сцепу надо взять новую, засунуться в новую сцепу, новый сальник. Развалился у меня тут подшипник, надо подшипник поменять. Заказать еще свечи, надо поменять свечи. Масло в моторе, естественно, тоже сразу залить новое. Короче, такой глобальный ребилд по основным таким вещам. Надо замотать термолентой коллектор, потому что все тут вокруг плавится и горит. Ну, не коллектор, а даунпайп. В общем, задние стойки в ремонте. Стойкам пипец. Короче, на стойках вытекли штоки. Ой, штоки поцарапаны. Пыльники, сальники, втулки. Ну, короче, полный глобальный ребилд стоек. Оказывается, стойки там уже не в очень хорошем состоянии. Вот. Ну и надо заняться задней частью. Я оставляю внешку пока на попозже. Сейчас сделаю всю технику, у меня редуктор, привода, купил два еще левых привода. Заехал сегодня в СП-тюнинг, купил спал, поставил два спала. Все, теперь масло греться у нас ничего не будет. Короче, по технике приводим в порядок, потом займемся внешкой. Но надо сделать эти задние башбары, закрепить крылья, бампер, починить крышку, поставить крышку. Ну, в общем, в процессе поступления проблем будем их решать. Ну, а я что, я погнал, посплю тогда. Спокойной ночи.